Добрый день, дорогие друзья! Приветствую вас на канале Long Swim. Тем, кто смотрит это видео первый раз, пожалуйста, подписывайтесь на наш канал, ставьте колокольчик, пишите комментарии, пересылайте это видео своим друзьям и знакомым. Тема сегодняшнего видео «Успей за 12 месяцев больше, чем другие» с помощью колеса жизненного баланса. Итак, колесо жизненного баланса располагает необходимым инструментарием для того, чтобы успевать значительно больше тех людей, которые не практикуют колесо жизненного баланса. И я в этом видео вам расскажу три основных преимущества колеса жизненного баланса для того, чтобы успевать за 12 месяцев делать больше, чем другие люди. Устраивайтесь поудобнее, а я начинаю. Итак, колесо жизненного баланса представляет собой круг, на котором расположено 8 сфер. Эти 8 сфер колеса жизненного баланса для нас являются важными. В отдельном видео для женщин в колесе жизненного баланса показана важность сферы яркой жизни, духовный рост и творчество, личностный рост, здоровье и спорт для того, чтобы вы восстанавливали свои силы. А я сейчас расскажу о первом преимуществе колеса жизненного баланса. Колесо жизненного баланса требует регулярной диагностики, анализа состояний, в котором вы находитесь. И в зависимости от того, в каком состоянии вы находитесь, вы можете спланировать свои действия на следующий период, на следующий месяц, для того, чтобы выйти из состояния 0,4 в какой-то одной из сфер, или если вы знаете, что у вас состояние 8-10, то есть когда вы переполнены силами и энергией присутствует, вы можете запланировать гораздо больше дел, потому что вы находитесь в том состоянии, когда фактически вас переполняет энергетика. Когда вы переполнены энергетикой, перед вами открываются новые дополнительные возможности, и вы ими умеете пользоваться. Итак, первое преимущество колесо жизненного баланса заключается в том, что мы при нашем лучшем состоянии всегда можем спланировать на следующий период гораздо больше дел. Если вы используете еженедельное планирование, таким образом вы можете, допустим, если какие-то задачи на этой неделе у вас были не завершены, на следующую неделю в состоянии 8-10, вот именно нужно смотреть по каждой сфере, то вы можете эти дела легко наверстать и сделать там в 2-3 раза больше. В отличие от других практик, колесо жизненного баланса в основном ориентируется на ваше состояние, ваше текущее состояние, необходимый уровень богатства, профессиональные достижения не играют никакой роли, если ваша яркость жизни находится в состоянии 0,4, вы все равно не удовлетворены. И чаще всего в жизни получается такая ситуация, что вы находитесь на пике использования своих ресурсов, вечно чем-то заняты, постоянно физически устал, но вы чувствуете себя очень счастливым человеком, и такое в жизни бывает, но колесо этого жизненного баланса объясняет это как вполне нормальное состояние, то есть мы живем для того, чтобы побыть именно в состояниях, а не для того, чтобы иметь что-то материальное и не испытывать при этом удовольствия. Колесо жизненного баланса говорит о том, что наше состояние очень сильно влияет на нашу эффективность, производительность. Наши состояния очень важны для того, чтобы мы могли выстраивать свои отношения и строить прочную семью. И сейчас я плавно подхожу к тому, что все наши достижения, чего мы хотим, к чему мы стремимся, нужно планировать заранее. И колесо жизненного баланса имеет второе основное преимущество. Почему мы за 12 месяцев успеваем больше, чем другие? Потому что мы планируем то, что мы хотим заранее, примерно за 2 месяца. То есть фактически для того, чтобы начать планировать следующий год, планирование нужно начать в ноябре месяце. В ноябре месяце мы планируем все, что мы хотим, как мы видим, и это соответствует методике колеса жизненного баланса, потому что в деньгах в состоянии 4-8 мы планируем, как мы будем себя рекламировать, как мы будем себя продвигать. Есть отдельный плейлист, почему это нужно делать необходимо, и почему именно этот шаг ведет к увеличению денежного дохода. В состоянии карьера и бизнес мы
планируем, в каких сферах мы хотим получить компетенцию, в каких сферах мы хотим получить опыт, потому что выход за пределы своей зоны комфорта – это всегда испытание для для вашей профессиональной подготовки, для вашего умения впитывать новую информацию, справиться с нестандартной ситуацией и таким вот образом, получив опыт, то есть вы попробовали какой-то новый проект, новое дело, почувствовали, что там вам не хватает знаний, прорабатываете сферу личностного роста, получаете необходимые знания, знакомитесь с экспертами, и таким вот образом это системный подход к тому, чтобы у вас получился наставник или человек-эксперт, который вам расскажет, чего можно достичь в каждой сфере, и получив необходимые знания, у вас появляются 2 или 3 варианта, с чего вы можете начать делать первые шаги. Третье, самое главное преимущество колеса жизненного баланса. Почему мы успеваем больше? Потому что если мы занимаемся любимым делом или мы движемся к цели, которая нам нравится, мы всегда легко восстанавливаемся. Даже если очень сильно устали, мы легко находим своих единомышленников, потому что эта идея нам нравится, и мы всегда при многочисленных неудачах, а такое тоже бывает, при достижении цели находим выход, задействуем свою интуицию, задействуем своих экспертов. Колесо жизненного баланса рекомендует экспертов задействовать чаще, чем свою интуицию, но когда вы уже перейдете в стадию наставник, ваша интуиция будет необходимым преобразованием вашего опыта, чтобы находить решения как нестандартные, так и оригинальные выходы из той ситуации, в которую вы попали. Итак, что мы планируем за 2 месяца до начала нового календарного года, я вам сейчас расскажу, устраивайтесь поудобнее. Мы начинаем планировать с яркости жизни по часовой стрелке и заканчиваем отношения и семья. Почему это так сделано? Почему, если мы используем планирование против часовой стрелки, отношения семья и в другую сторону, почему по факту это становится невыполнимым? Дело в том, что если мы рассматриваем динамику роста противоречий, то противоречия самые большие у нас находятся в семье и в отношениях. Дальше в друзьях и окружениях эти противоречия множатся в 2 или в 3 раза. Здесь мы не можем, из-за того, что не находим времени, уделить внимание здоровью и спорту. Личностный рост тоже попадает в сферу выполнения по остаточному принципу. Здесь мы втянуты в эту работу своими обязательствами. Здесь у нас остается потенциал наших мечтаний и целей, к которым мы стремимся, опять не хватает времени. Поэтому для того, чтобы хватало времени, мы всегда должны планировать сначала то, что мы успеем при любых раскладах, которые у нас есть в жизни. Итак, тема яркость жизни, сфера яркость жизни. Наш отпуск. 2 раза в год мы можем спланировать свой отпуск. 2 недели в году из 365 дней у вас уход из этой жизни в отдых мало кто заметит, даже ваши друзья и знакомые, но вы сможете восстановить свои ресурсы, сможете по-другому взглянуть на этот мир. Методика колеса жизненного баланса. 1 раз в полгода отдыхаете 2 недели. 1 раз в месяц на 2-3 дня посещайте места силы, чтобы ими наполняться. Итак, следующая сфера – духовный рост и творчество. Планируем свое хобби. Если у вас есть возможность с вашим любимым человеком, любимой девушкой, любимым мужчиной попробовать новые хобби, попробуйте новое хобби. Хобби может быть и йога. Сейчас достаточно возможностей и локаций, в том числе офлайн и онлайн, где вы можете погрузиться в эту сферу. Новое хобби, она всегда укрепляет отношения. Если вы находитесь в состоянии 4.8, если вы находитесь в состоянии 0.4, пожалуйста, найдите время обсудить все эти эмоциональные моменты и найдите способ переходить к совместным действиям. Карьера и бизнес. Что нужно планировать за 2 месяца до начала календарного года, то есть это в ноябре. В ноябре нужно планировать, как вы можете приблизиться к своему
самостоятельному бизнесу, нужен ли вам отдельный самостоятельный бизнес, как он будет выглядеть, какими параметрами должен как бы обладать. Многие к самостоятельному бизнесу будут идти 10-20 лет, кто-то никогда к этому не придет, но обязательно нужно об этом мечтать, чтобы ответить себе на вопрос, вам проще быть наемным сотрудником или вы уже готовы стать владельцем самостоятельного бизнеса, который не требует вашего участия, ну, допустим, бизнес в сфере недвижимости, или вы чувствуете, что набрались уже экспертизы, и ваш бизнес поможет вам решить вопрос финансового дохода один раз и для ваших будущих поколений. Следующая сфера денег, что мы планируем, я уже опять как бы повторюсь, это обязательно действие состояния 4.8, это продвижение себя, активное, пассивное, любые способы, которые вы считаете творческими или нетворческими, они обязательно дадут результат не в этом году, так в следующем. По вот этому главному признаку, когда вы продвигаете свою экспертизу, свои услуги, свои товары, колесо жизненного баланса OneStream отличается от других практик, потому что вы знаете ту сферу, именно деньги, ради чего вы это делаете. Цель этого продвижения – коммуникация с заинтересованными людьми, заказчиками, и эти заказчики больше интересуются вашей репутацией, вашей экспертизой и умением справляться с непредвиденными ситуациями. Почему? Потому что именно вот ваша черта как настойчивость, она их больше всего привлекает, потому что людям молодым, но не настойчивым вряд ли доверишь новый проект. Итак, следующая – это сфера личностного роста. Отвечаю сразу на вопрос, если мы планируем в сфере личностного роста, что мы получаем? Мы получаем доступ к тем знаниям, которые существуют в вашей профессиональной деятельности. Это может быть какая-то экспертиза. Может получиться такая ситуация, что все, что происходит в вашей профессиональной деятельности, для вас уже ново, никто не может предложить какую-то новую идею, новый концепт. Тогда это ваш прекрасный шанс стать преподавателем, то есть предлагаете свой опыт на всеобщее обозрение, предлагаете видение, как будет развиваться ваша отрасль, предлагаете свои ноу-хау, свои какие-то проверенные приемы, то есть переход в сферу наставничества, сфера преподавания дает вам возможность делиться с этим миром знаниями для того, чтобы найти единомышленников. Вот поиск единомышленников – это тоже то, что отличает колесо жизненного баланса Long Swim. То есть в каждой сфере мы ищем единомышленников. Единомышленники помогают нам возможность приблизиться к своей мечте более быстрыми темпами, с меньшими затратами. Следующая сфера, которую мы планируем, одна из самых сложных сфер, это сфера здоровья. И здесь самое главное, на следующий год мы обязательно планируем посещение медицинских специалистов, чтобы медицинские специалисты порадовали нас какими-то результатами обследования нашего тела. Если они нас не радуют, соглашаемся с тем, что здоровье нужно поправить, чтобы оно находилось под вашим контролем, но всегда приоритет за активными действиями. Как говорил академик Амосов, врачи могут вас спасти от непредвиденной болезни, но сфера здоровья – это сфера вашей личной ответственности, потому забота о вашем здоровье – это ваш вклад. Следующая сфера, она трудоемкая, чего мы как бы всегда планируем, то есть колесо жизненного баланса – это больше про действия, а не про эмоциональные переживания. Так мы ищем друзей, которые находятся в состоянии 4-8, которые могут вместе с вами участвовать в достижении ваших целей. Это может быть на платной, это может быть на безоплатной основе. Самое главное, вы должны разделить своих друзей и знакомых по принципу, как они откликаются на ваши призывы о помощи. Есть те, кто откликаются быстро, есть те, кто обладает нужной экспертностью, их обязательно на каком-то моменте нужно заинтересовать. Заинтересовать – это тоже раскрытие вашего таланта, то есть вам нужно так сформулировать свою идею, чтобы человек понял, что именно с вами выполнение этой идеи или этого проекта для человека даст более насыщенную жизнь, это изменит окружающий мир, и это будет как-то социально полезно для общества. И последняя сфера, которую мы планируем, это отношения и семья.
Если мы скажем, что это вот четвертое преимущество колеса жизненного баланса OneSwim, мы не ошибемся. Почему? Потому что когда вы лично запланировали все свои 7 сфер, вы можете прийти уже с каким-то списком ваших желаний, хотелок к любимому человеку, любимому женщине или к любимому мужчине и сказать, вот это вот мои конкретные желания, вот я хотел бы вот в некоторых сферах, чтобы мы вместе с тобой это разделили, увидели. И вашему любимому человеку, любимой женщине уже проще и гораздо легче с вами согласиться, потому что она видит конкретику, это конкретный месяц, когда это можно сделать, это конкретное участие, которое он или она может принять в вашем совместном действии. Идеально, когда вы в один период времени совпадете, и ваш любимый человек принесет свой перечень, чего он хочет достичь. Самое главное здесь набраться терпения и подчеркнуть те действия, где вы можете что-то совместно действовать. Тем самым мы вытесняем состояние 0,4, то есть у нас действий становится настолько много, что действия, в которых потенциально возможно состояние 0,4, где у нас есть эмоциональные противоречия, то есть несогласие, недостаток информации, противоречия, различные мнения друзей, знакомых, родственников, подруг, ну, то есть колесо жизненного баланса, вот эти вот состояния и действия вытесняет, ну, правильнее говорить, вытесняет те действия, те сферы, в которых у нас есть противоречия. Поэтому если вы один месяц, ноябрь, вместе с любимым человеком потратили на то, что вы хотите делать в вашей жизни, что-то совместно, что-то может быть раздельно, вы с удивлением обнаружите, что для того, чтобы вам достичь своих планов о том, что вы мечтали, вам понадобится меньше времени, меньше сомнений, и остальной момент времени остается, ну, как бы вашим резервом для того, чтобы радоваться жизни, набираться сил, делиться знаниями, ну и прорабатывать свои духовные ценности, потому что духовные ценности – это стержень, та пружина, которая позволяет вам противодействовать всем превратностям судьбы. Итак, какие мы преимущества получаем, когда мы заранее все планируем? Первое, вы с удивлением обнаружите, что для того, чтобы выполнить все задуманное, вам понадобится меньше времени. В идеальном варианте, если вы на достижение своих планов тратите примерно 1/3 времени, то есть 365 делим на 3, вот примерно 100 дней вы тратите на то, что вы достигаете своих целей в каждой сфере. Сначала мы идем в сфере за своим состоянием. Когда вы достигаете состояния 4, 8, 8, 10, вы можете уже конкретизировать свою цель, можете добавлять свои цели, потому что в состоянии 4, 8 достижение одной цели это слишком легко, а в состоянии 8-10 вы уже можете реализовать свои самые смелые цели, самые смелые намерения, потому что у вас возникает доступ ко всем возможностям, вы сразу видите пути решения. Вот таким вот образом состояние влияет на вашу эффективность. Итак, сегодняшнее видео посвящено теме «Успей за 12 месяцев больше, чем другие». Я постарался привести примеры, почему колесо жизненного баланса позволяет вам иметь возможность успевать больше, чем другие. Поэтому рекомендуйте это видео своим друзьям, знакомым. Пробуйте сами, делитесь опытом, становитесь наставниками, делитесь своей историей успеха. Всем желаю хорошего дня, прекрасного настроения. У вас все получится. Я в вас верю.